речка такая широкая. Ага, не все так просто. Со спусками. Ага, вот здесь вот можно. Просто посмотреть, как тут с берегом дела обстоят. Ну, здесь в данном месте крутой берег. Неплохое место, кстати, для отдыха, если бы вдруг понадобилось. А через дорогу у нас на лугу пасутся ко. Вон я вижу коня. Нет, это же остальные все-таки коровы. Или единственный конь тоже является коровой. Отсюда плохо видно, в общем, не суть важно. Вот туда сейчас двигаю, в ту сторону. Я думаю, такая дорожка примерно и будет идти.